Всем привет! Сегодня пойдет тема о щелкании головки жесткого диска. Все вы, наверное, замечали, может быть, некоторые мастера брали к себе на ремонт жесткие диски или ноутбуки целиком. После того, как уронил их владелец ноутбука, жесткий диск начинал щелкать. Или просто уронили, или резко подняли жесткий диск, перевернули, стукнули, хлопнули по нему рукой или чем-нибудь, и все. И то есть жесткий диск бывает щелкает совсем и не определяется, бывает определяется, щелкает и обратно отключается. Бывают и такие случаи. Но все это поломки, которые в большинстве случаев излечимы. Давайте разберем несколько вариантов того, почему может щелкать головка. Первый, самый распространенный вариант: если жесткий диск не падал, а просто сам по себе стал щелкать, это ему не хватает питания. В таком случае возможен отвал также мозгов и платы жесткого диска, и отвал возможен, но маловероятен, потому что это не на БГА уже чипах сидит чип, отвечающий за обороты двигателя. Смотрите, в таком случае нужно уже раскрывать саму плату и смотреть, что там. В первую очередь проверяем нулевые резисторы, предохранители, проверяем катушки. В принципе, в большинстве случаев оно лечится. Я, в принципе, уже сказывал в нескольких видео. Дальше, конечно же, идет визуальный обзор, в ходе которого можно выявить такую интересную штуку, как давление внутри гермоблока, которое обычно должно, повышенное давление, которое давит на головку. И, собственно, поэтому тоже жесткий диск может стучать и не заводиться. Ну и распространенная среди жестких дисков после удара является смещение головки. То есть головку нужно калибровать. Есть несколько видов жестких дисков и с калибровочными болтами. В ВДшках калибровочный болт вы видите на картинке. То есть можно, в принципе, пленочку не снимать. То есть, смотрите, в ВДшках он идет сверху. В некоторых моделях ноутбуков, где он отсутствует сзади снизу, как вот здесь на картинке показывается, он тоже находится сверху под пленкой, просто в другом месте. Его нужно поискать. В принципе, если вы видели анатомию жесткого диска, то здесь мышку видно. Получается, вот здесь идет вот так головка припаркованная, а вот здесь идет сам, собственно, блин. То есть в ВД головка калибруется методом зажатия или отжатия болта. Допустим, здесь на картинке Seagate, здесь он находится под наклейкой. Можно наклейку полностью снимать. Я обычно снимаю, калибрую головку. Когда прогоняю его по форматированию, это обязательно нужно делать после калибровки головки, чтобы она уже окончательно стала на свое место. Я обычно после этого заливаю этот промежуток лаком.
Значит, смотрите, это как бы очень кропотливый процесс, не требующий спешки. Вы аккуратно вставляете отверточку. Отверточку по размеру, ну, олдскульщики поймут, обычно вот к ВДшкам и к большинству жестких дисков подходит отвертка по битку от Nokia по болтикам, которые можно раскручивать, шестигранничек. И внутри вот здесь болтик точно такого же размера, как и по бокам. То есть, если у вас не получается что-то открыть, не думайте, что он другого размера. Одинаковые все болтики. Значит, вставляем. Первым делом мы его полностью откручиваем. Болт выкручиваем до максимума. И, ну, естественно, в выключенном состоянии жесткого диска. И дальше мы его закручиваем до положения такого слегка туговатого. И подключаем, желательно подключать плату кармана или открытый карман, чтобы можно было добраться и посмотреть на том, как ведет себя жесткий диск. Если ушли сразу щелканье головки, он быстро определился. Не спешите еще пока радоваться. Возможно, вы немножечко не докалибровали. В принципе, многим людям везет изначально с первого раза. Ну и у меня такое тоже бывало, что с первого раза так вот выставил сам наугад и попало. Но это бывает довольно-таки редко. Дальше попробуйте считать с него какую-нибудь информацию. Но не записывайте. Объясню почему. Потому что если головку до конца не докалибровать, она станет не на свои посекторные места. В чтении тут нет ничего драматического. Драматическое будет, если вы начнете что-то на него записывать. Дальше, если щелканье реже или чаще, значит ориентируйтесь, естественно, отключаете его опять и ориентируйтесь, ну, буквально на полмиллиметра на миллиметр. Совсем чуть-чуть делайте движение влево или вправо, то есть или в сторону откручивания, или в сторону закручивания. Значит, по движению, когда вы закручиваете его, головка становится выше. Когда вы его откручиваете, головка становится ниже. При ударе головка, по идее, должна стать выше. Но бывает всякое, честно. Я тут камеру внутрь не устанавливал, не знаю, как оно. Может быть, когда-нибудь поставлю. По идее, при ударе головка становится выше, и, соответственно, нам ее нужно поставить ниже. То есть слегка открутить, отпустить. Значит, после того, как вы выставили, все определяется и перестало щелкать, проведите низкоуровневое форматирование. Сначала заглавие жесткого диска. Если все будет нормально, отключите его. Подождите немножко. И еще один момент. Следите за температурой. Температура не должна меняться больше, чем на 2-3 градуса. После этого, естественно, после удара, после того, как вы перекалибруете головку, температура будет немножко выше. Соответственно, жесткий диск, но я вам не скажу, сколько он проработает, потому что я такой стал практиковать буквально чуть больше полугода назад. И как бы, ну пока еще никто не жаловался, то есть я давал гарантию на свою работу, мне самому было интересно. Придут люди, не придут, но пока не приходили по обмену. Значит, после того, как вы это все выставили, провели низкоуровневое форматирование, то есть он вообще не должен щелкать. Если он щелкнет один раз в начале при определении, низкоуровневое форматирование этот щелчок уберет. Дальше. В большинстве случаев, когда жесткий диск падает, ну, в ноутбуке или так с приличной высоты,
ну, предположим, с кресла. Это уже как бы для включенного жесткого диска смертельная высота. Очень часто портится конец диска. Эта вся проблема решаема изменением лба через тот же HDAT, второй MHDD, Victoria, любая программа, которая умеет работать с лба. И вот NTLBA просто обрезаем, естественно, замеряем. Лучше всего замерять в Victoria в графическом виде из-под Windows. В режиме чтения смотрите, если нормальный график, то значит не надо трогать лба. Если график к концу становится хуже, значит лучше обрезать этот кусок в конце, и жесткий будет здравствовать. Обрезаем с нахлестом на хорошее место. С запасом, ну, где-то на мегабайт 500. Это, ну, в разных жестких дисках по-разному лба. Но ориентировочно получается сколько? 20, 40, 60. В общем, 1,5–2 обрежете лба, и будет нормально. Так, поехали дальше. Если в начале у нас будут проблемы с жестким диском, с графиком, это место просто можно оставить пустым, опять-таки с нахлестом на хорошее место, на мегабайт 500 гигабайт, чтобы головка это место сразу пропускала. Дальше, как разобрались с этим совсем, делаем низкоуровневое форматирование всей поверхности жесткого диска. Если оно проходит успешно, значит дальше заливаем любым лаком, можно быстро сохнущим, можно не быстро сохнущим, фиксируем, то есть болт в этом положении, но опять-таки фиксируется он только вот на жестких дисках, где калибровочный болт головки находится сзади. Спереди он не заливается, он фиксируется сам по себе методом вот этой бумажки, которую можно в принципе не сливать. Ну что, работают жесткие диски после этого нормально, потери скорости не наблюдалось, а смарт остается на том уровне, на котором он был после падения жесткого диска, если сделать все правильно и быстро. Спасибо за просмотр. Надеюсь, информация была для вас интересной и полезной. Если будут вопросы,